За последнее время от клиентов поступало много заявок о необходимости установки техники на переднюю навеску. Так что а сейчас популярно вот это на навеску цепляется? Всем привет! С вами команда компания Версагра. Сегодня хотим показать вам наши навесочки, которые мы изготавливаем под различные трактора, различные модели тракторов. Навески производим грузоподъемностью от 2 до 4 тонн. За последнее время от клиентов поступало много заявок о необходимости установки техники на переднюю навеску. Вот поэтому мы запустили в производство передние навески на трактора. Вот трехточечная передняя навеска. Также под, на нашей навесочке распространяется государственная компенсация 25%. То есть помимо высокого качества техники, можете еще неплохо сэкономить на данном агрегате. Все, под навесочку. Защёлкуется, короче, вал. Вот, четенько так доквал оставляю, сюда чпонь. Пошло дело. Винт регулируется. Вылет Туда-сюда. Крепление под каждый трактор индивидуальное разрабатывается. Потому что везде на всех тракторах по-разному крепится. Да, площадочка мощная. Запас хорошей прочности. Ничего не поломается, все, бомба будет. А куда гидравлика подсоединяется? А гидравлика под, подсоединяется на распределитель трактора. Выводится на на распределитель, ставится на рычажок на один, на подъем опускания. Вот, посмотрите, цилиндры какие мощные стоят. Шток ну, какой. Также и планки, толщина какая. Так, а что? Сейчас популярно вот это на навеску цепляют. Подкатки наши измельчители берут, каточки цепляют на переднюю навесочку, отвалы, бочки, можно бочку подцепить под жидкие удобрения. А сзади будет ехать небольшой агрегатик култанчик, допустим, 8-метровый, 6-метровый, культиваторы прополочные на задней навеске могут ехать. Вот если каточек сюда зацепить на весной, сзади можно селочку. Сразу едешь, измельчаешь, сзади сеешь. Результат огонь. Если каточек 3,2, селка трехметровая, то достаточно 120-150 сил. Если уже больше катки, 6-метровые навесные наперед цеплять, то ну, и селка ж больше будет соответственно. Тогда уже мощность возрастает. Все, всем спасибо, ребята. Навесочки нужны будут, обращайтесь.